Какое чудесное тихое утро. Какой чудесный свежий воздух. Это река Пальна. У нас тут дача. Вот вышла подышать. Уже кто-то там ремонт затеял. Представляете, какое небо. Как оно отражается в реке. Очень красивое место. Уже зацвела мать-мачеха. Так что продолжаем жить. Скоро лето. Скоро все оживет. Будет зелененькое. А пока все только собирается. Набирает силы. Какая тишина, в отличие от города. Просто сказка.